Это программа Донбасс Реалии. В студии Радио Свобода Алексей Мацука. Приветствую вас. Четыре погибших, 16 раненых, сотни разрушенных домов и тысячи разбитых стекол. Таковы последствия трагедии на базе хранения боеприпасов в Сватово-Луганской области. Крупнокалиберные снаряды разных модификаций разлетались по городу 8 часов. Наши корреспонденты смогли добраться к месту события рано утром на следующий день после пожара 30 октября. Жители Сватова шокированы. Того, что снаряды крупнокалиберной артиллерии, которые хранились на бывшем молокозаводе в околицах города, начнут разлетаться, никто не ожидал. В полдевятого мы смотрели, все восемь смотрели телевидение. Думаю, началось баба бах бах Мы думали, фейерверк. И все же так же. А потом до да, кош до этого, там зарево. Думаю, да что ж такое. А потом догадались, что это там вот военные. Значит, видно, там что-то такое есть. Ну что, потом, говорю, Володя, давай собираться, давай быстрее убегать. А потом думаю, дай посмотрю еще на это. Только стала доходить до балкона. Как бабахнет меня волной стекла, все, и я упала туда, в диван. После пережитой ночи в квартале Луначарского убирают разбитое стекла. Окна многоэтажек, попавших под удар, почти не уцелели. Хотелось сначала текать, а потом, думаю, лучше помогать. Вот так оно и получилось. Вон, снаряд, он, давай. Развела хатира. Я бы на моих глазах. Меня, хочешь покажу, так и снаряд лежит. Могу показать осколок от этого, что в хату попало. Хочешь? Этот снаряд обнаружили в сгоревшей квартире. Такими же усыпаны несколько гектаров полей вокруг бывшего молокозавода. В гараж Григория Руденко тоже угодил град. Снаряд так лежал поперек. Он пробил вот ось дырку в гараже. Там чай, стих только забрал минут 10 назад. Ось пробило. Все вверху, машину трошки повредило. В ночь трагедии спасатели не выезжали на вызовы. Тушить пожары напуганным жителям Сватова пришлось самостоятельно. Води нема, ничего нема. Тушили всем, чем могли. Сначала снесли воду с усього подъезда, а потом уже тушили и закрывачка, и всем тушили. Потом, аж уже, я не знаю, столько времени, Приехала в пожарная, тогда они уже начали тушить эту квартиру. А так потушим, она опять потушим, она, ну, И это мы 15-20 минут бегали, а то там тушили усе. Дети Ольги Ковчур сразу же после инцидента из города выехали. Рассказывает, в трагическую ночь все думали, что находятся в безопасности. Когда почались взриви, ніхто і не питався спрятатися. Це, це жах, це нічим не можна порівняти. Це, мабуть, гірше, ніж війна. Люди знали, що можливо треба кудись ховатися, кудись діватися. Ну для нас ми пережили цю ніч дуже страшно. Діти говорили. Ось онучка ще одна говорила: Бабушка, я хочу жити, я не хочу помирати. Моя теж Арінка говорить, бабушка, куди вони стріляли, за що вони? Вони бачили, що зробили в нашій квартирі. Воєнні уверяють, склад боєприпасів в секторі А був розміщений загласно нормативам. Склади знаходяться не в місті, а на відстані 1200 метрів від житлових помешкань. Чому склади були вибрані тут? Тому що це склади не для того, щоб вивозити боєприпаси при відведенні військ. Це склади, які були ще з прошлого року тут для виконання завдань бригадами, які знаходились в зоні АТО. Жителі Сватова на пределі. требують наказати виновних. 400 вагонів, снарядів. На що їх сюди привезли? Чим ми завинили? Чим наші діти завинили? Чим внуки завинили? Куди тепер діватися дітям внукам? жити ніде, не школи немає. Це, страхіття величезне. Я думаю, що від відповісти на всі 100 хай знайдуть винних, тому що в інших местах такого не було. 25 кілометрів зона дії цієї зброї. Всього на складах Сватова хранилось 3,5 тонни боєприпасів. Вікторія Ковалева, Петр Ковалев для Донбас Реалії. Радіо Свобода. В студии пресс-секретарь Генерального штаба Вооруженных сил Украины Владислав Селезнев. Добрый день, Владислав. Здравствуйте, Алексей. Так, все-таки, кто же виноват в произошедшем? Ведется ли сейчас расследование? Да, безусловно, в районе инцидента находится группа под руководством начальника штаба военной службы правопорядка Вооруженных сил Украины. Работает, проводится соответствующие следственные действия. Задача установить причины, вследствие которых случился пожар и, как следствие, взрыв на объединенном полевом складе который расположен недалеко от населенного пункта Сватова. Скажите, что известно о погибших во время этой трагедии? Как известно, в результате этой трагедии погибло четверо, четыре человека. Трое из них это военнослужащие, один из них нес службу по охране и обороне этого объекта. Два военнослужащих, тела их вчера были обнаружены. Это саперы, которые на первом этапе предпринимали попытки потушить пожар и ликвидировать его последствия. Еще одна женщина, гражданская личность, пострадала в результате разрыва снаряда на территории магазина, где она работала. В настоящее время есть информация о том, что более 15 человек находится в больницах в результате полученных ранений. Состояние их разной степени тяжести, что касаемо военнослужащих, то они все находятся в, в военно-медицинских учреждениях, с ними работают доктора, оказывают всю необходимую помощь. Что сейчас предпринимают вооруженные силы Украины для ликвидации последствий случившегося? А, на сегодняшний день город разделен на 15 секторов, 14 из них уже зачищены. 11 команд и числа военных саперов, военных инженеров принимают участие в разборке завалов, в расчистке, в сборе э, взрыва опасных предметов, все эти остатки боеприпасы, боеприпасы э, на автомобилях вывозится в определенное место это район населенного пункта Миловаки, именно там в карьере производится подрыв уцелевших боеприпасов. Опять же, делается это с целью э, минимизации потерь и ликвидации последствий взрыва и пожара на территории объединенного полевого склада. Одновременно с этим работают пять команд, в состав, входит, в состав которых входит порядка 90 военнослужащих. Они помогают местным жителям расчищать завалы, расчищать дороги. Помогает стеклить окна в помещениях, которые пострадали в результате взрыва на складе. На скайп связи со студией радио "Свобода" городской голова города Сватова Евгений Викторович Рыбалка. Евгений Викторович, какая сейчас ситуация в вашем населенном пункте? Конкретную информацию предоставил Владислав Селезнев. Мне добавить? Нет у нас разногласий в каких-то цифрах. Я, добав... Я не живу слухами, есть конкретные факты и аргументы, поэтому мне добавить нечего. Вооруженные силы занимаются поставленными задачами, работают, действительно работают в содействии, в координации с представителями милиции, с общественными организациями, группы сформированные согласно регламентных норм, вывозятся боеприпасы не разорвавшиеся, работает техника. Военнослужащие занимаются теми задачами, которые перед ними стоят. Город вместе с людьми небезразличными, с коммунальными службами, с волонтерами, благотворительными организациями занимается восстановлением. Я считаю, что мы поступили правильно, что прекратили подачу газа при начале пожара и взрывах, обесточили город, возбежание замыканий. И возгорание посредством разорванных систем газоснабжения, водоснабжение было же на вторые сутки возобновлено в полном объеме и электроснабжение. Газоснабжение более 90% все имеют возможность пользоваться газом, как везде, как всегда. У нас везде многие люди отвечают за то, что должны отвечать. И множество специалистов по гражданской обороне, множество ведущих специалистов, главных, государственных, администраторов, которые отвечают за оповещение, за те первые шаги, которые должны совершаться на первом этапе при ликвидации последствий или при возникновении подобного рода ситуаций. Ну, это все, мы же все время мы и воевали, мы сражались, мы, мы же все делаем на бумаге, у нас бумага творчество, главная задача, а реальные дела немного отстают. Евгений Викторович, как считаете, произошедшая это халатность чиновников, либо должностных лиц, или случайность? Я не могу оценить, что произошло. Я могу оценить, как э, субъективно говорить о том, что многие факторы говорят, что это непростая случайность, непростая халатность. Сегодня муссируется тема о том, кто разрешил поставить склады, почему они были расположены именно возле населенного пункта Сватова, кто должен понести ответственность. На сегодняшний день, я думаю, что должны работать все параллельно. Следственные органы, органы прокуратуры, дознания и заниматься есть государственная комиссия, сделают определенные выводы. Должны работать эксперты. Я не живу домыслами. Все действия должны отражены согласно инструкции и законов Украины. Поэтому сегодня главная задача городских властей. Я благодарю за то, что помогает Государственная областная администрация, и первые деньги выделены, и дополнительные деньги из резервного фонда области выделены для того, чтобы оказать людям помощь. Мы занимаемся исследованием и обследованием жилищных строений. Совершили когда еще и не было разрешения на проведение каких-то работ по спасению и по восстановлению инфраструктуры, мы занимались по дворовым, по квартирным обходам. То есть все люди доброй воли занимались тем делом, что называется во имя спасения жизни и здоровья людей. Владислав, а вы что думаете, произошедшая это халатность военных или же случайность? На сегодняшний день основная версия, которая рассматривается следственными органами, это террористический акт. Совершенной либо диверсионно-развитими группы противника, либо определенными силами, которые находились в консервации. И, получив определенные задачи и установки, эти задачи реализовали. То есть основная версия это террористический акт. Да, в ходе работы комиссии предварительно установлены определенные недостатки в организации несения службы и организации охраны и обороны этого объекта, но эти недостатки не могли привести к той трагедии, которая случилась. То есть основная версия, террористический акт, совершенный специально подготовленными и установленными на сегодняшний момент лицами. Евгений Викторович, вопрос к вам. Насколько в городе сегодня сильны пророссийские голоса местных активистов, которые настроены на союз Российской Федерации, возможно, поддержку незаконных вооруженных группировок ДНР и ЛНР? И есть ли такие депутаты у вас в Совете? Ну, вы же знаете о том, что Сватово было всегда за единство. Мы пресекали различного рода поползновения на целостность Украины. Э, пытались организовывать псевдореферендумы. На сегодняшний день один из депутатов Сватовского городского совета, еще корпуса действующего, на сегодняшний день до 27 декабря назначены перевыборы. Да, если выборы и городского головы состоялись, то там ну, вот так вот. Э, Представители коммунистической партии находятся э, с ним проводятся следственные мероприятия по некоторым статьям. Про все люди думали о мире и восстановлении экономики. И мы работали, наполняли бюджет, выполняли те задачи и проблемы решали, которые стояли и ставились перед нами прежде всего горожанами. Но вот на сегодняшний день, вот вы спрашиваете у экспертов, какая роль или Почему случилось я вам скажу и об этом должны знать соответствующие службы я об этом неоднократно говорил что вот накануне всех этих событий 3 километра э, проводной связи по которой осуществляется э, э, оповещение людей вопросы гражданской обороны были извлечены попросту ликвидированы неизвестному направлении. Значит, для ситуации дестабилизации, для того, чтобы не было возможности управлять, оповещать, предупреждать, этим же моментом... Готовилось заранее кем-то на... целенаправленно. Не может быть столько много случайностей и столько эпизодов, которые свидетельствуют о том, что это была не, не, не случайность простая. Да? Но ведь все знаете, в какой близости находились, возможность созерцать, что происходило на, на складах. Э, происходила ротация все выяснят, где те военнослужащие, которые и еще полтора года назад находились, где они на сегодняшний день находятся, в каких местах, на территории Украины или нет. Много там мобилизированных было. То есть информацию можно было черпать и об объеме, и об опасности этого объекта с различных источников. Вроде до базарного сарафанного радио. Скажите, правда? в нашем сюжете в начале программы э, люди, которых опрашивали журналисты непосредственно у вас в населенном пункте, говорили, что якобы спасательные пожарные машины не выезжали на место э, тушения на, э, жилых домов. Насколько это правда? Значит, в первую очередь, я об этом светилю, те факты э, по числу э, случившегося и о тех жертвах, которые есть, вы понимаете, при той... Э, при возможной панике и та ситуация, которая была, ведь люди сами понимали, были распечатки, как во время боевых действий вести себя, от ничем не осложняется взрывы снарядов, да, люди любопытствовали, люди выходили на балконы, они не занимались своей безопасностью. Это связано с тем, что люди дорожат своим имуществом, не могут расстаться, простое человеческое любопытство, и, как всегда, русская будина неладно, авось вось подействовала, психология и психика такова. Поэтому экипажи полностью, я могу доложить о том с полной ответственностью, что милиция э, при начале, а начались все э, ситуации, которые осложнили жизнь, будем говорить, в 19:26 26 э, того э, злосчастного вечера, когда уже темная пора была, в полном составе личный состав э, районной милиции был в районе, города несли патрулирование, помогали людям добираться до так называемых мест, где можно безопасно было, как, как считаем, безопасно находиться. Даже восьмая школа, подвалы или называем бомбоубежище, ну, места, где можно спрятаться. А какой ущерб был нанесен Нанес, в результате? Ущерб на нанесен, никто не скажет. Было заявлено предварительно на первом на сессии районного совета, цифра обозначалась 50 миллионов, с которой я был не согласен, но это определяли депутаты районного совета. Сегодня еще одна сессия, сегодня были озвучены цифры 150 миллионов, работает государственная экспертная комиссия, ведутся дефектные акты. Допустим, мы провели дефектологию со всеми, с потерями для коммунальной собственности города, и социальными объектами начинается восстановление, сметы сделаны, подрядчики начинают работать. Но для того, чтобы определить полный объем, я так понимаю, что государственная комиссия посчитает и ущерб Министерства обороны, мы посчитаем инфраструктуру и города, и, и объектов приватного сектора, которые занимались выпуском продукции, которые формировали бюджет и... Были поступления, с этого формировался и валовый доход, поэтому надо считать, все, прекратили работать несколько предприятий, сегодня они могут возобновить, поэтому мы решаем вопросы с фискальными службами. Спасибо, Евгений Викторович Рыбалка, городской голова города Сватова, был на скайп-связи со студией «Радио Свобода». А мы продолжаем с Владиславом Селезневым нашу беседу. Вы видите, сколько оценок и от людей, и от городского головы, что якобы что-то готовилось, какие-то слухи ходили, какие-то домыслы. В связи с этим у меня к вам вопрос. А на каком этапе сейчас находится в целом информационная безопасность Восточных регионов Украины и граждан, которые там проживают, насколько они информационно безопасности находятся от действий внешних врагов и внешних разведок, если можно так сказать, особенно со стороны Российской Федерации. Алексей, что касаемо информационной безопасности, то в этом направлении работает комплексно. Несколько организмов возглавляет весь этот процесс. Министерство информационной политики, Генеральный штаб Министерства обороны представлено в этих процессах пресс-центром антитеррористической операции. Непосредственно все эти дни, когда случилась трагедия в районе Сватова, работали наши представители, которые помогали местным журналистам, журналистам центральных телерадио, телерадиостудий освещать события в, в, в зоне трагедии таким образом, чтобы учитывались и интересы журналистов, и мы обеспечивали определенную безопасность для представителей медиа. Ситуация достаточно сложная, потому что все мы помним, что мы находимся в состоянии информационно-силовой операции со стороны Российской Федерации по отношению к Украине, поэтому в этом направлении еще предстоит очень много предпринять. Потому что в том числе и ситуация по свата показывает, что процессы, связанные с подрывом наших складов, планировались заранее, были осуществлены в результате высокопрофессиональных действий соответствующих подготовленных групп. Поэтому, безусловно, учитывая опыт Сватова, мы провели определенные мероприятия профилактического характера на иных объектах такого же плана для того, чтобы в перспективе не допустить Пускать подобных ситуаций в иных регионах в зоне проведения Но ведь подобные ситуации уже были в истории. Да, опыт, довоенный опыт нашей страны говорит о том, что подобные ситуации были и в Артемовске, и в Новобогдановке, и в Лозовой. Но тут четко надо понимать, что результаты э, и выводы тех комиссий, которые работали и в Новобогдановке, и в Лазовой, четко э, дали понять, что ситуация там не настолько однозначна. То есть. Э, а почему же все-таки вот не было сделано выводов из ситуации таких аналогичных и получается так, что все-таки военные склады находились в городской черте и дальше? Э, когда создавались склады в районе Свата, мы исходили из э, той военно-политической ситуации, которая складывалась в секторе А. И для того, чтобы обеспечить наше подразделение, которое на первой линии обороны сдерживали агрессию противника, в том числе с использованием вооружения ракетно-артиллерийского, был необходим этот склад. Поэтому при создании его использовались складки местности, использовались те карьеры, которые находились недалеко от населенного пункта. То есть на тот момент это было наиболее оптимальное решение. И, в принципе, последствия взрыва на объединенном складе в районе Сватова показали, что если бы э -э, этот склад находился в другом рельефе местности, если бы военные не использовали э -э -э существующие карьеры, то последствия были бы намного более трагичными. Еще хотел уточнить, получается, что на сегодняшний день Главная версия следствия ⁇ это террористический акт. А какие другие версии? Рассматривались разные вопросы, в том числе халатное отношение к исполнению служебных обязанностей, взрыв в результате воздействия огня. Но эти, эти версии не являются первичными и они не являются основными, потому как есть, есть ряд факторов, которые свидетельствуют очень четко и указывают на то, что взрыв, пожар и взрыв на складе в районе Сватов случился в результате планомерного, целенаправленного использования специальных средств, для поджога и подрыва боеприпасов которые хранились на этом складе спасибо владислав за участие сегодня в программе донбасс Реали. владислав селезнев руководитель пресс-службы генерального штаба украины был сегодня на радио свобода а нашим зрителям напомню что этот выпуск и все предыдущие выпуски донбасс реалии доступны на сайте радио свобода адрес у вас на экране или подписывайтесь на нас в социальных сетях сегодня на этом все до свидания